Мне безумно стыдно это показывать, но именно так выглядит моя посудомойка изнутри. Ну да ладно, ничего страшного, погнали исправлять. Вот честно, я совсем недавно узнала о том, что многие никогда не мыли свою посудомойку изнутри, не видят смысла это делать, потому что там все время вода, моющее средство и так далее. Но мыть ее обязательно нужно, ведь там все равно остаются остатки еды, жир и все остальное. Кстати, не удивляйтесь, средством для сантехники я мою не только сантехнику, но и посудомойку. Все потому, что оно не вонючее, как многие другие средства, и легко смывается. Когда я все помыла, я просто ставлю долгий горячий цикл стирки, без всего, без посуды, и все, посудомойка сияет.